поздравления мужчины принимают накануне женского дня. Я думаю, что это не случайно. Это не случайно, потому что каждая женщина стремится все-таки своего мужчину поставить на пьедестал, чтобы он был для нее самым сильным, самым мощным и, конечно же, самым любимым. Поэтому, ну, можно назвать 23 февраля, это, как знаете, белый танец, когда уже дама приглашает на танец кавалера. Я сейчас хочу тоже такую даму пригласить на сцену. Вы знаете, покопался в интернете, вот что нашел про нее. Все регалии, официально говорю. Значит, друзья, лауреат премии «Шансон года в Кремле», звезда дорожного радио, женщина года в номинации «Культура», обладатель медали Марии Терезы за вклад в благотворительность. Давайте я неофициально скажу. Это любимая наша зажигалочка. Вас поздравляет Афина! Эполеты. Вы говорили мне слова давно забытого поэта. Моя кружилась голова, и я, влюбившись без кровь. Вы напевали мне куплеты забытых песен про любовь. Спасибо. Спасибо за ваши поклоны. Спасибо за то, что живете. Долгие лета вам, здоровья вам. Конечно, сложно, чтобы не было вообще войны, потому что даже моя маленькая родина, она тоже, ну, почувствовала на себе всю эту тяжесть в Абхазии. И я хочу сказать вам спасибо за эти медали, за то, что дали нам жизнь, за то, что мы живем под этим мирным небом. Низкий вам поклон, ветераны. Долгие вам годы. Спасибо. Ну, а теперь все. Поехали. Я хочу, чтобы вы веселили. И хочу, чтобы вы радовались. Давайте, попою я вам. А вы, если есть желание, танцуйте, отдыхайте. Пускай никогда не будет слез горя, а только слезы радости. Ну, а теперь все вместе со мной. Я не помню, сколько осени назад падал под ноги наш первый листопад. И на краешке сгорающих дня целовал меня, целовал меня. Я не помню, сколько зим с тех пор прошло. До утра всю ночь за окнами мело. И тогда руками полными огня. Обнимал ты, обнимал меня. Yeah.
Потому что она одна из самых-самых любимых. И я думаю, вы ее знаете. И пою я уже лет 10. Поэтому кто знает слова? Ну, вы умница. Вы знаете, что вы лучше, да? Спасибо вам за вашу энергетику. Девочки, не стесняйтесь. Молодцы. Сколько было дорог, сколько было друзей, сколько бы я не жила, жизнь пела все сильней, а кого б не ждала, тот приходила, но жизнь она карусель, жизнь это не кино. Сердце нам пополам не разделимо, мне увидеть тебя необходимо. Сколько было афиш, сколько было цветов, а я имею друзей, и я не хочу считать врагов. Я хотела идти с поднятой головой, просто хотела любить и оставаться собой. Сердце напополам не разделимо, мне увидеть тебя необходимо. А я стою на краю берега синего моря, себя зову луковое горе, а я сама себя зову луковое горе. Вот чем больше таких красивых парней вот здесь, тем приятнее мне поется. Спасибо, мальчики, не уходите. Правильно. Сколько было друзей, сколько бы я не жила, о, как жизнь меня била все сильней, а кого бы не ждала, тот приходила, но жизнь она карусель, жизнь это не кино, и сердце нам пополам не разделимо, да, нет, увидеть тебя необходимо. Я стою на краю берега синего моря, а я сама себя зову берега Зиполи. Вот здесь, а вот здесь, а теперь аплодируем, мы танцуем, поем. Да, ваш звездный час. Подружка светло-русая, забыть твои глаза и голос ноткой грустною, и трудно, и нельзя. Я буду, а не, вы будете булановать, хорошо? Удача дело случая, ну как иначе быть? Мы обе верим в лучшее и обе любим жить вместе. Женская дружба не отдыхает, всякое в этой дружбе бывает, но если нужно
игрушка. Подружка черноглазая, с горячей душой, ты вся такая разная. Нехорошо с тобой, чтоб вместе было пройдено. Не спите, не забыть, вы обе очень гордые, и обе любим жить. Грохочет небосвод, и белое смородиной по мокрой крыше бьет. Дорога черно-белая, опасна как судьба. Ах вы, подружки мои смелые, надеюсь на тебя. Я безумно горжусь нашей страной. И сколько бы нас ни ставили на колени, мы все равно вставали, шли дальше. Потому что мы очень самая сильная нация на всей планете. И я очень люблю песни. Была бы у меня возможность, я бы пела песни тех лет. 30-х, 40-х, 50-х. Потому что красивее, честнее и душевнее песен никогда уже не напишут. Даже несмотря на то, что мои песни всегда имеют очень глубокий смысл. Я не буду петь никогда, там, «Целуй меня везде, 48, мне уже», вот это вот, никогда не буду петь. Я буду петь то, что касается нас всех и нашей души, и нашей жизни. Гляжу в озера синие, в полях ромашки рву. Зову тебя. Грустить с тобой, земля моя, и праздновать с тобой. Гляжу в озера синие, твоя ромашки рву. Зову тебя в Россию, единственной зову. Спроси, но слава их высокая тебе принадлежит. Красу твою не старили и боги тебя, и ванны наманили, гордилась ты всегда. Не знаю счастья большего, грусти с тобой, земля, и праздновать с тобой. Ах, вы красавцы! Ах, вы мои родненькие! Спасибо вам большое! А душа-то как кричит, надрывается, разрывается! И специально для вас, Аня!
Я много могу говорить, но включай ты музыку, в конце концов, душа кричит. Я не могла иначе, потому что по-другому у нас ник. Я его украла, люди, не судите строго, от любви сгорала и не думала, что будет. Я его украла, а он меня погубит. Душа кричит, я не могла иначе. Я выступала на одном мероприятии где-то в Москве, и потом мне звонок поступил и говорит: «Алло». Я говорю: «Да, Афинка, привет». Я такая думаю, ну и голос такой вот прям очень-очень родной и знакомый, и не могу понять. Лариса Рубальская. Слушайте, никогда в жизни не звонилась, не созванивалась, не разговаривала. «Привет, слушай, я тут тебя увидела, вот, ну ты так, ну, такой голос. Я хочу тебе песню подарить со Славой Добрыниным». Вы понимаете, да? Ну, не мелькаю на федеральных часто. Ну, не звезда, как у нас любят говорить, хотя звезды у нас на небе. Все мы земные люди, терпеть не могу. Это звезда. Все мы звезды. Для мамы, папы. И на небе они. И вот представьте себе, она мне написала песню со Славой, я вам сейчас ее спою, называется «Я сумею забыть». Потрясающая песня. И к чему я это говорю? Давайте забудем все плохое. Давайте будем жить сегодняшним днем и радоваться. Давайте радоваться тому, что мы встаем. Мы говорим «Доброе утро». Мы говорим «Я тебя люблю». Мы говорим «Спасибо, Господи, что сегодня я еще раз проснулся». Забудем все плохое и будем думать только о хорошем. Если кто хочет танцевать, просто смело выходите сюда или ко мне. У меня на сцене можно делать все. Не, молодежи сейчас это не дано. Вот ну реально не дано. Я вот сколько наблюдаю тенденцию, это, ну не умеют они жить так, как жили наши бабушки, дедушки. А? Научатся, когда? Жизнь-то бежит. А так хочется, чтобы молодежь жила, как жили наши мамы, папы. Когда они выходили замуж или женились. Неважно, у них не было вот этих благ. У них не было хором, трехэтажных особняков, интернета. А жили как-то, правда? Я вот тоже ребенок с СССР. Все-таки 60-й год. И... Какой, не, я говорю, 60-го я года. Не надо. Ну, уже почти 60, Господи, без малого, без трех лет. Но... Да, не стесняюсь. Пускай стесняются те, кто плохо выглядит. Я в своей хорошо. Спасибо. Так вот, к чему я говорю? Вот как у нас говорили бабушки, дедушки? Да, с милым и... Рай в шалаше. Вот этого рая я вам желаю. Чтобы никогда родители не плакали от того, что их дети не возвращались. Чтобы в семьях было любовь, счастье, уют, благополучие. И без множества денег, а просто любовь. Потому что без нее никакие деньги вам не помогут. Спасибо! Я гадала на ромашках и поселяках. Верю слабую рубашку к 20 годам. Желтым вышла я, чтобы вышла я. Замуж за него, за любимого. Замуж за него, за любимого. А не купить на золото сердце у девушки. Не купить на золото разума. Ночки с любимыми да коротать, ночки с любимыми да коротать. Милым рай в шалаше или в шалаша, а не купить на золото сердце у девушки, не купить на золото разума. Кому быть не виноват, обеспеченной, а кому ночки с любимыми да коротать.
обязательно искупил свои грехи в славе. Спасибо, мои золотые. Спасибо. Красивые. Можно я вас поцелую? Спасибо. Спасибо за то, что вы есть. Мы вас любим. Спасибо. Спасибо. Афина! Ты откуда? Спасибо вам, Дмитрий, огромное. Ну, давай искупаемся еще раз. Всего доброго и до новых встреч. Спасибо. Спасибо вам за этот вечер. Друзья, берегите себя, берегите своих близких, мужчин с наступающим, защитник Отечества, дам с 8 марта и детей своих поздравьте с 1 сентября. Счастливо. Всего доброго.